Обезьян, я знаю людей с такой же проблемой. Нет, это все для меня. Раньше ты был на вершине мира, а теперь всем на тебя насрать. Я могу помочь тебе с твоим имиджем. Во-первых, я бы выкинул куртку. Ты похож в ней на тупую старшеклассницу. Но вообще-то дело в том, как ты чихаешь. Когда я был гендиректором, у меня был целый арсенал мужественных чихов, в котором я показывал превосходство. Знаешь, есть чих, который был похож на взрыв, после которого все молчали. Пошел нахуй! Мартин, привлекаешь внимание чиханием. А знаешь, может быть, я не буду чихать, потому что я себя контролирую. Чиханием можно даже подтвердить свою точку зрения. В этом году, например, мне кажется, что Капс выиграют. Что думаешь? Я слушаю. Ебать, копать, будь здоров. Спасибо.